Всем привет! Вы на моем канале Кристина Sky DIY. И сегодня мы с вами будем делать рождественские носочки на камин. Ну что, давайте начнем.
вам понравилось данное видео, ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить выход нового видео. Всем пока! И не забудьте нажать на колокольчик ниже. Зачем-то. Пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Иди, давай. Фу, нихера себе, Обнимашка. Мне такая обнимашка.